Под утро 3 мая Россию посетил очередной хлопок. В порту Тамани прогремел взрыв, после которого загорелся резервуар с топливом. Предварительной причиной инцидента стала атака беспилотника. Об этом сообщил губернатор Краснодарского края Вениамин Кондратьев. В поселке Волна Темрюкского района загорелся резервуар с нефтепродуктами. Пожару присвоен высший ранг сложности. По предварительной информации, жертв и пострадавших нет. На место стянуты пожарные расчеты, МЧС и экстренные службы. Делается все возможное, чтобы огонь не распространился дальше. Угрозы для жителей населенного пункта нет. Камань – ближайший крупный порт к Крымскому мосту, через который идет снабжение российской группировки войск в оккупированном Крыму. Пожар не потушен до сих пор. За словами главы Темрюкского района Федора Бабенкова, площадь возгорания на территории нефтебазы достигла 1200 квадратных метров. На территории предприятия работают специальные службы. Площадь возгорания 1200 квадратных метров. Пострадавших нет. В тушении задействованы пожарные расчеты в количестве 23 единицы техники, 85 человек личного состава и 5 пожарных поездов. Причины происшествия устанавливаются. И подписываемся на канал, ставим лайк, жмем на колокольчик, пишем комментарии. Также сообщается, что беспилотники ВСУ атаковали военный аэродром в Брянской области в ночь на 3 мая. По данным телеграм-канала «База», всего в атаке участвовало 5 беспилотников. Два из них были уничтожены из стрелкового оружия. Еще два взорвались на территории аэродрома. Еще один беспилотник обнаружен не был. В результате атаки небольшие повреждения получил неэксплуатируемый Ан-124. Пострадавших нет.